Язык Бодлера, Гюго и Сартра. В региональном испытании по французскому участвуют только те, кто с успехом прошел школьный и муниципальный этапы. Таких здесь около 10 человек. Здесь все строго, как на ЕГЭ, который ребятам только предстоит сдавать. При себе паспорт и ручка, а также листы с заданиями и вера в свои силы. Мечта Лейлы Матеевой стать лингвистом, а Олимпиада – первый шажок к ней, поэтому ученица долго и упорно готовилась. Изучаю французский язык со 2 класса. Мне очень нравится изучать этот язык, он и сам легко учится. Хочу связать свою жизнь с французским языком. Думаю, я хорошо напишу, так как я занимаюсь. Поставить нужный артикль, выбрать правильную форму глагола и написать эссе по предложенной теме. Ребятам предстоит продемонстрировать знания в области лексики и грамматики, навыки понимания письменной речи и способность общаться на межнациональном уровне. Заданий в Олимпиаде по французскому только 4, каждая из которых сложнее предыдущего. По степени сложности тест равносилен уровню B2, среднему продвинутому. В этом лексико-грамматическом тесте поставить там, где надо, какой нужен артикль. И они находят эти ответы. В лист ответов они должны вносить правильные ответы. И вот я уверена, что вот с этим заданием довольно-таки легко справляются. Затем второе задание у них идет конкурс письменной речи. Задания Олимпиад и ЕГЭ немного были разрознены. А вот последнее время мы смотрим, они приближаются. Поэтому одних только школьных знаний здесь явно недостаточно. Но юные лингвисты в мире артиклей, гортанных и назальных звуков чувствуют себя комфортно. Амина Макушкова французский начала изучать еще в 5 классе в языковой школе, поэтому в своих силах уверена. Задания достаточно сложные, но я стараюсь справляться как могу. Я учу французский достаточно долго, и я думаю, что я способна с ними справиться. Я пишу уже около 2 часов, а сейчас я продолжаю работать над эссе. Остальные задания я практически закончила. Региональный этап по французскому языку состоит из 2 частей – письменной и устной. Участники Олимпиады – это учащиеся 9-11 классов со всех школ республики. Олимпиада направлена на выявление и развитие у школьников творческих способностей. Победители и призеры финала имеют право поступить в любой вуз страны без экзаменов по соответствующему профилю. 2 человека за последние 4 года стали призерами Всероссийской Олимпиады. И в чем заключается суть, если они там выиграли? Они без вступительных экзаменов, без ЕГЭ поступают в любой вуз, куда они хотят, где есть французский язык. И одна студентка поступила к нам, она сейчас на 4 курсе, она 4 года получает стипендию Путина 20 тысяч. Уже завтра эти ребята будут сдавать устную часть. Следующие на очереди испытания по литературе и русскому языку. Всероссийская олимпиада школьников пройдет по 24 предметам и завершится в конце февраля. А заключительные финальные испытания начнутся для них весной. Тамара Хшагульгова, Майрбек Миржоев, Новости 24.